25 декабря 2020 года Всемирным Курултаем Башкир была принята стратегия развития башкирского народа. Над ней работало достаточно большое количество людей. Она была запущена в 2019 году. Здесь участвовали такие люди, как Эльдар Кинебулатов своей командой, потом Данир Ахмадеевич Гайнуллин, потом это, собственно, после 5-го Курултая Башкир была передана на исполнение Академии наук Республики Башкортостан, где, собственно, в том числе также был подключен и я. И в итоге буквально вот недавно свет увидела непосредственно, была обнародована стратегия, она опубликована на официальном сайте Всемирного Курултая Башкир. Состоит из двух частей. Первая часть — это основная теоретическая часть, и вторая часть — это приложение, которое является более такой практикоориентированной. В методологическом плане был положен такой так называемый когортный подход. Но если подходить теоретически, то все мы знаем, наверное, что такое народ. Народ на самом деле это система связей, синхронных и диахронных связей. И в данном случае в основу был положен как раз-таки такой подход. То есть мы, по большому счету, должны работать по формированию и оптимизации этих информационных связей. В рамках каждого поколения отдельно. Например, мы выделяем когорту детей, мы выделяем когорту подростков, когорту студенческой молодежи, различные сообщества. И между ними, то есть точнее в рамках этих сообществ должны функционировать хорошие, надежные связи. И поэтому мы разделили, собственно, так сказать, выделили 10 стратегических направлений. Это первое направление – это поддержка демографического воспроизводства башкир. Здесь основное внимание уделяется поддержанию башкирской многодетной семьи и поддержанию культа башкирской семьи. Мы знаем, что различные учреждения проводят мероприятия, это как Министерство семьи, труда и социальной защиты, это и Министерство культуры, и Всемирный Курултай Башкир, и много других организаций. Но в данном случае перед нами стоит цель систематизировать всю эту работу и ее, так сказать, модерировать. Второе направление – создание башкирской культурной и эстетической среды для детей. В данном случае идет речь о возрасте от 0 до 6-7 лет. То есть это, по большому счету, наши детишки, которые ходят в детский сад. Здесь мы должны им предоставить, точнее, должны создать для них оптимальные условия для взаимодействия между собой. Это и создание хороших игрушек кинестетических, это и создание онлайн-игр, видеоконтента, в том числе видеоблогеров, стримы, которые так очень часто смотрят наши дети. В том числе здесь проведение, конечно же, конкурсов между детскими стримерами и влогерами. Третье. Создание башкирской детской, подростковой и молодежной среды. В данном случае идет речь о создании необходимых институтов, мероприятий, которые позволят детям между собой взаимодействовать более свободно и более, так сказать, поддерживая друг друга. Наверное, самой главной стратегической инициативой я бы здесь выделил создание летних лагерей. Все мы знаем, что есть лингвистические лагеря. Они проводятся ежегодно, они действительно успешны и эффективны. Здесь мы предлагаем развить это направление и создать не только лингвистические лагеря, но и лагеря для специализированного изучения и подготовки к ЕГЭ по физике, по химии и алгебре и так далее, с привлечением ведущих экспертов, ведущих педагогов Республики Башкортостан и России. И ребенок, попадая туда, он, во-первых, учится взаимодействовать в башкирской среде, он готовится к ЕГЭ по очень важным предметам, и
конечно же, формируется вот такой, можно сказать, этнический, этнонациональный дискурс, национальный дискурс уже в собственной молодежной среде. Но здесь, конечно же, я уже не говорю о отдельных развитии творчества, в том числе и неформального творчества, как, например, рэп-движение, там, дискотеки и так далее. То есть все это, в том числе неформальное молодежное движение, мы тоже должны охватывать. Сюда же входит и спортивное направление, то есть это создание отдельных чемпионатов по традиционным видам спорта, например, по спорту, по игре в лак, там, стрельбе из башкирского лука и так далее. То есть все это, конечно, должно иметь системный характер и ориентировано быть должно именно на нашу молодежь, то есть школьную в данном случае молодежь. Четвертая инициатива — консолидация башкирского студенческого сообщества и молодежи. В первую очередь здесь имеется в виду создание, точнее развитие уже функционирующих, эффективно функционирующих студенческих ассоциаций. В данном случае, что должен иметь, какие возможности должен иметь башкирский студент? Он, например, попадает в среду, он попадает в Москву, там в Челябинск поступает в университет или же в Екатеринбург, и он должен иметь возможность взаимодействовать не только там в Екатеринбургском сообществе студенчества, да, башкирского студенчества, он должен иметь возможность взаимодействовать с такими же ребятами, которые обучаются в Москве, в Петербурге, в Казани, в Пекине, там и за рубежом в том числе. Для этого, конечно, необходимо создавать необходимые условия, мероприятия, как, например, студенческие сабантуи, аулияды, чтобы была возможность людям выезжать, принимать делегации, проводить. То есть они должны жить студенчество башкирское должно жить собственной жизнью. И вот представьте такую ситуацию. Молодой человек, во время школьных лет он посещал наши летние лагеря, где подготовился к ЕГЭ по химии, поступает, например, в московский МИФИ, и он имеет возможность раз или в 2 года выехать в Челябинск к своим друзьям, к таким же башкирам, студентам, да, и там уже провести совместно какое-то мероприятие. Или же там в Мадрид, например, да, где тоже есть башкирские студенты. Это основная мысль именно этого направления стратегического. Пятое. Консолидация сообщества башкирских предпринимателей. То есть человек прошел, так сказать, будучи школьником, поучаствовал в наших лагерях, он в студенчестве уже принял участие в наших сообществах студенческих, и теперь он переходит во взрослую жизнь. Он там не должен потеряться. Если он выбирает достаточно сложный путь предпринимателя, работу в бизнес-сфере, он, конечно же, мы ему должны помогать. И в данном случае идет речь о некой системе, кинорежиссер, наверное, сказал бы о системе питчинга. То есть человек должен иметь, предприниматель, стартапер, молодой в первую очередь, да, должен иметь возможность показать свою работу, обосновать ее и получить для этого необходимые какие-то ресурсы. Для этого башкирское сообщество должно формироваться, объединяться хотя бы раз в год, проводить эти мероприятия, взаимодействовать между собой. В том числе оно должно научиться, я это подчеркиваю, научиться вкладываться в башкирскую гуманитарную культурную сферу. Это тоже один из важнейших элементов. То есть башкирские предприниматели, башкирский бизнес должен быть в данном случае задействован. Шестая инициатива — консолидация сообществ башкирских учителей и педагогов. Это на самом деле огромный сегмент нашего общества. Очень много здесь задач под него подбито, но я бы выделил здесь одно. Это формирование консорции башкирских гимназий. То есть у башкирских гимназий должна быть собственная консорция, должна быть своя сфера общения. И не только между учителями, но и между учениками. То есть должны проходить какие-то внутренние там чемпионаты по тем же традиционным видам спорта, внутренние какие-то олимпиады, да, и так далее, и так далее. То есть они должны, гимназисты, что в Дюртюлях, что в Ишимбае или в Уфе, должны друг друга видеть, должны с друг другом общаться.
Седьмая инициатива, седьмое направление — консолидация сообщества местных общественных организаций и интеллигенции в рамках приоритетных проектов. Ну, здесь предполагается взаимодействие общественных организаций, общественного актива на муниципальном уровне. То есть под приоритетными проектами здесь подразумевается проект «Трезвое село», который уже ведет Всемирный Курултай-Башкир. Это движение башкирских родов, это участие в программе поддержки местных инициатив. Здесь тоже Курултай должен принимать активное участие в том числе. Это развитие придорожного сервиса, это тоже непосредственно касается местных сообществ. То есть такие приоритеты здесь выделены, они сюда внесены. Восьмое направление — активизация работы башкирской интеллектуальной элиты в формировании смысла башкирской национальной культуры и межкультурной коммуникации. В данном случае речь идет уже о взаимодействии на всероссийском и на международном уровнях. И здесь должны работать уже наша интеллигенция, которая в данном направлении разбиты по отдельным задачам. Есть творческая интеллигенция, есть научная интеллигенция, есть, в конце концов, союзы творческие, союз кинематографистов, союз писателей, союз художников и так далее. Со всеми мы должны взаимодействовать, все должны создавать необходимые смыслы. И в том числе здесь, конечно же, отдельно мы уделяем внимание и развитию, и, так сказать, взаимодействию вот различных этих интеллектуальных кругов. Девятая инициатива — развитие башкирских сообществ на межрегиональном и международном уровне. То есть в данном случае идет о наших региональных общественных организаций в регионах, где башкиры являются коренным населением, во-первых, и там, где башкиры являются диаспорой. Например, и здесь, конечно, мы должны их отличать. То есть одно дело работать там с пермскими башкирами, которые коренные там, являются коренным населением. А другое дело, когда мы работаем с башкирами Владимирской области, где они действительно являются диаспорой. Здесь нужны разные подходы, здесь различное обеспечение. Десятое стратегическое направление — это правовое обеспечение башкирского народа. Я бы здесь уже непосредственно открыл это приложение и, наверное, зачитал, поскольку это действительно очень важно. Здесь выделяются три основных направления. Защита гражданских прав, которая сводится в защиту прав башкирского населения в сфере экологии. Здесь уже, конечно, мы должны взаимодействовать с Министерством экологии и природопользования, правозащитными организациями. Защита прав на изучение башкирского языка и обучение на нем. Это Министерство образования и науки и так далее. Защита прав трудовых мигрантов, что очень важно. Здесь уже задействовано Министерство семьи, труда и социальной защиты. Задача по защите духовного наследия башкирского народа. Здесь, конечно же, это регистрация территориальных брендов, это принятие башкирских гербов, в том числе геральдики, это в том числе относится к юридической защите, внесение в список ЮНЕСКО и так далее. То есть здесь уже задействовано и Госсобрание Курултая, и Академия наук, и Министерство культуры, естественно. Следующая инициатива — это противодействие фальсификации истории. То есть в данном случае здесь мы должны акцентировать внимание на развитии наших медийных ресурсов. И следующая задача в рамках этого большого направления — это реализация башкирского языка как государственного. В данном случае речь идет во-первых, о системной работе терминологических комиссий и о создании комиссии по неологизмам. Также речь идет о создании минимальных требований к владением башкирским языком государственных и муниципальных служащих. И, собственно, создание, конечно же, для этого, во-первых, условий, а во-вторых, требований и аттестаций. То есть в данном случае мы должны разработать регулярную аттестацию государственных и муниципальных служащих. Пусть этот минимум будет минимальный. Главное, хоть что-то, хоть какое-то отношение к башкирскому государственному языку у государственных и муниципальных служащих появилось. Вот это самая главная наша цель.
Ну и, конечно же, развитие инфраструктуры обучения государственным языкам Республики Башкортостан, в том числе для государственных и муниципальных служащих и в принципе, для всех желающих, для, так сказать, простых, как мы, обывателей. Таким образом выглядят стратегические направления стратегии развития башкирского народа. Здесь, конечно же, ее практическое ориентирование зависит от того, насколько она будет реализовываться на практике. Здесь, конечно же, прописан и механизм, как это должно быть. В данном случае мы предполагаем следующее, что будет подписано какое-то соглашение между Курултаем и государственными структурами, где уже каждое учреждение должно будет согласовывать эти стратегические направления, эти стратегические задачи.